Приветствую, братья и сестры, вы на канале Евангелие в последнее время. И с вами Игорь. Мы находимся в городе Питтсбург, в знаменитом месте, которое называется Strip District. Это штат Пенсильвания, мы здесь часто проповедуем. Люди есть, хоть сейчас время, когда большинство уже ушло, это магазины, рестораны, люди покупают здесь. Ну и вот такое тоже здесь происходит, вы видите, концерты. Ни масок, ничего. Вот концерт. Это бар, люди пьют, люди пьяные. Конечно, здесь нам нужно идти дальше. Но мы уже встретили одну молодую группу. Интересная беседа, я потом сделаю разбор. Хорошо, пастор Игорь, витаю вас еще раз. Шаббат шалом по нашему украинскому. Хорошо, идем дальше. Сейчас мы встанем на нашу точку и мы начнем публичную проповедь. Но желание есть просто подходить индивидуально и беседовать с людьми. Господь позволит, мы это продолжим делать. Too, but I believe in a Christ who is the way and only the way to be saved. God bless you. What about you, young ladies? What do you think about the life? May I give you a flower? You could read about the real life and hope we have in Jesus Christ. What about you, ladies? What about us? I just want to ask you, what do you think about Jesus? Is he a man, a prophet, the Lord? I think he's the Son. Son of God, that's what Bible says. Yeah. So you have a Bible, right? Yeah. Yeah, but he's the Lord as well, and only the way to be saved. God bless you. Thank you. Thank you very much.
Итак, дорогие братья и сестры, вы на канале Евангелие в последнее время. Мы обходим людей немного, но там, где они есть, это либо бар, либо пение, и мы не можем встать, да, и не знаю, стоит или нет. То есть мы решили не стоять там рядом, люди пьяные. Ну вот так идем, обходим это место, вы видите, это Strip District, и подходим к людям, вот здесь как бы стоят, сидят, кушают. Ну вот так проходим его и свидетельствуем. Я сделаю чуть попозже обзор перед молитвой и расскажу вот несколько свидетельств, которые мы уже имеем. Благослови Господь, благодарение вам за молитву. It's a day of grace. It's a day of mercy. And God continues to forgive sins and to save souls. And Bible says that we all born in sin. We all born in sin. Sin is inside of us. It's our death. And the purpose living on the earth is salvation. Because one day, we all going to die. It's what the Bible says. We born, we die, and after judgment. And we all going to stand in front of God to respond. Maybe you do not believe that God is real. Maybe you believe that you're a good man. Maybe. But it's not enough just to be a good man. Because we all are sinners, and even one sin, it's enough to be sent to hell. God bless you. Call me Jesus. Jesus is the Lord, sir, who loves you very much. Jesus knows me. You could say whatever you want, but look at the sun, look at the stars at night, even into yourself, your liver, and our Bible says that God created all of us by his image and likeness. God is real, and he is coming back, and he will restore his kingdom. But the grace we have today, maybe tomorrow, I don't know, it's not for our. Even life for us may be going to become as a last day, and we could die even today. I could die today, but I know where I'm going to go. I know where I'm going to be. I'm even my Lord who redeemed me, because Christ died for our sins according to Scripture, and he rose from the grave for our sanctification. And this is a of the world, and he is the light of our life. We live in the darkness. This is the darkness we live in this world. It's a sin world. But if you want to see an exit, and if you want to really become afraid and have a journey of hearts, come to Jesus. Repent of your sins. Come on yourself and cross your cross. Only what I will do for you, I could just pray for you, but I cannot repentance to do you. You need to make your own decision, and you are free to make a decision. It's your choice to choose the white or black, or yellow or red, life or death. And we say, choose life.
Jesus is alive. He is the way. He is the truth. You need to understand everything you do, everything we do, we will respond in front of God. We will stand on the day God appointed to all of us. Admit your sin. Admit your sin and repent and change your lifestyle. Because your souls are very worthy in the eyes of the Lord. God created all of us by His image and likeness. And God cries about you. God loves you. God cries about you. But right is a right and the wrong is a wrong. If God says it lie, if lie, it's a sin, it's a sin. I lied in my life. But God forgive me. But He made me. And His blood washed and cleansed me. And I born again by power of the Holy Spirit. But lie is a sin. Stealing is a sin. If God says that to have a sexual relationship before marriage is a sin, it's a sin. If God says that homosexual relationship, it's abomination and a sin, it's abomination and it's sin. And I love you as a person. I love you, but I need to be honest and tell you that God loves you as well. And God wants to forgive your sins, but ask Lord for help. Receive the power of Holy Spirit. And receive faith to believe and repent. And God will give you a power to change your lifestyle. Because it's what God says, and He is the King of Kings and the Lord of Lords. And everything belongs to God, and He is not dead. He is alive, and He is coming back. And Christ died for us since, yes, when He quit His glory in the heaven, took a flesh born on the earth for you and for me, because He loves you very much, and went to the cross and was punished as sacrifice for you and my sin. But He is not only died, He rose from the grave. Приветствую вас всех еще раз. Вы на канале Евангелие в последнее время. И вот мы приехали на это место, где раньше очень много людей, сейчас немного, но мы, скорее всего, останавливаться не будем. Это самое, не знаю, самое высокое место Питтсбурга, Пенсильвания, но весь город виден. Вот здесь такой район, очень дорогие дома, потому что вид на весь город. Ну, красиво, это правда. Красиво, очень много туристов раньше было. Ну, а сейчас вот так. Есть люди немного, но я думаю, что мы поедем уже, мы, скорее всего, завершили служение в Питтсбурге. Благослови Господь этот город, людей, в первую очередь спасение, во спасение, как и молились, даже ради одной души, да поможет Господь. Но, слава Божие, никогда тщетно не возвращается, и хоть сегодня, ну, я не знаю, я говорил, что сделаю обзор, и немного расскажу о тех встречах, немногих, которые мы имели сегодня в городе Питтсбург. Благослови Господь. И еще раз огромное вам благодарение за совместное участие в благовествовании, за вашу поддержку, особенно молитвенно. Благодарим вас. И шаббат шалом. Еще раз с праздником воскресения Господа Бога нашего Иисуса Христа. Слава Богу. Приветствую еще раз вас, дорогие братья и сестры. Шалом, вы на канале Евангелие в последнее время, и с вами Игорь. Я нахожусь в доме своих друзей, которых знаю уже, ну, наверное, ну, минимум лет, наверное, 17, я думаю, что даже больше. Здесь, в городе Питтсбург, штат Пенсильвания. И вы уже просмотрели эти видео, короткие видео служения, которые сегодня состоялось, слава Богу, здесь, в городе Питтсбурге. Имя Господа Бога нашего Иисуса Христа – оно провозглашалось, оно возвещалось, особенно в той любви и победе, которую Господь явил на Голгофском кресте. Когда, взяв наши беззакония, наши грехи на себя, вознес на древо и умер, и был убит через распятие, пролив свою кровь. Умер, но и воскрес для нашего оправдания, в радости, которую мы имеем. И сегодня, зная, что благодать еще не закончилась, но также и знаем и то, что скоро закончится. Поэтому имеем привилегию от Бога, каждый в своих дарах, талантах, которые мы имеем от Духа Святого, служить. Именно служить, да, чтобы Господне имя прославлялось. И это привилегия, благословение, которое мы имеем
для нас от Господа. Вдохновение, это говорю, каждому рожденному свыше христианину, который как минимум имеет один талант, один дар, как минимум, чтобы не закапывать, но практиковать во славу Господа нашего. Я хотел бы в этом видео коротком подытожить вообще все, что происходило сегодня в городе Питтсбург. Я, к сожалению, не смог подъехать в город. Я ехал из Баффало, штата Нью-Йорк. Не смог подъехать раньше того времени, которое я подъехал. Не смог подъехать утром, потому что в основном этот район, Strip District, да, в основном утром очень много людей, потому что такой район торговый, много разных магазинов, ресторанов. И в основном люди здесь находятся утром. Но из-за того, что я имел сегодня служение в одной из американских общин, а вы после вот этого видео, после молитвы, вы просмотрите самую концовку служения в той малюсенькой общине, где я сегодня проповедовал. И в данном случае именно вот молитва тоже Арона, лидера этой общины, пастора этой общины. Вы прослушаете его, увидите сами. Но я подъехал немножко попозже, но мы все равно поехали, потому что это была наша цель. И пастор Игорь, пастор небольшой украинской баптистской церкви, он приехал. И в основном эти служения, которые мы проводим в Питтсбурге, кстати, тоже очень немало лет, а в основном проводим с ним и с его детьми. И вот все же мы поехали. Мы въехали в даунтаун, посмотрели, людей нет, но поехали на стрип-дистрикт. И скажу, что людей было, конечно же, намного меньше, чем утром, но все же они были. И как мы решили, мы просто решили и подходить к людям, а потом, увидя, что есть возможность публично проповедовать, мы стали публично проповедовать. И встретили, я скажу, немного, но и немало людей все равно. Имели общение. Помню, встретил семью. Оказалась еврейская, кстати, семья из штата Кентаки. Я как бы стал им свидетельствовать об Иисусе, они говорят, они евреи. Но я так перешел с ними именно с еврейской позиции, с еврейской точки взгляда. Но они выслушали. Нет, не взяли священное писание, к сожалению, но они слушали. И это тоже благословение. Встретился, кстати, еще одну израильтянку. Перешли с ней на иврит, и так она послушала, но пошла дальше. Тоже не взяла, хотя я ей предлагал. Потом еще молодая семья, интересно, какая комбинация, она свидетель Иеговы, а ее дружок, он атеист, хотя сказал, что вроде родился в христианской семье, как он сказал. Ну, тоже поговорили немножко, но его позиция, что у Бога нет. После мы встречали еще других людей, вот так подходили, разного возраста, разные люди. Но на что мы обратили внимание, опять-таки, это то, что мы видим сегодня, что происходит в Америке. К сожалению, Америка погружается просто в глубочайшую бездну. К сожалению, мы видим это по духовному состоянию людей, особенно молодых людей, которых мы встречаем, которые никогда Библию не читали. И вот я понимаю, что есть разные страны, и слава Богу за миссионерские слушания на разных уголках или в разных уголках земли. Но я просто хочу еще раз обратиться к славянским, особенно церквям Америки. Просто мы этого не знаем. И частью потому, что нам очень часто все равно. И все проблемы, потому что нам очень часто все равно. Я говорю, что мы встречаем огромное количество людей здесь, в Америке, которые никогда Библию в руки не брали. И это здесь, в Америке. Как ни парадоксально, как ни удивительно. Я просто обращаюсь к церквям еще раз молиться за Америку. Состояние страшнейшее. И вот сегодня мы взялись за головы, какой ужас. Какие законы применяются нечестивые, принимаются они. А почему это происходит? Из-за духовного состояния, потому что Америка, к сожалению, погружается во тьму. И из-за того, что мы, к сожалению, мало молимся. Особенно наши церкви, опять-таки, я не хочу никому критиковать. Я не критикую, но я хочу сказать, что мы должны полюбить, живя в этой стране, полюбить эту страну. Потому что мы здесь живем. Не пользоваться этой страной, но молиться за нее. Потому что состояние действительно страшное. Я знаю, о чем я говорю. Имея небольшой опыт, 21 год, вот такого уличного служения, но не только.
это служение в домах престарелых, это среди бездомных, это в разных местах. Мы проходим разные места. И я знаю, о чем я говорю. Но Бог нас благословил. Вы видели это место, где люди пили, и играл какой-то музыкант, пел. Скажу вам так, что мы встретили несколько людей, с которыми имели интересные беседы. Вроде они и держали в руках бутылки с пивом, и вроде глаза были мокрые, но интересно, все равно беседа, она состоялась. И они слушали, и они слушали. Но когда музыкант перестал петь, мы встали, вот вы видели, на противоположной стороне, и просто стали возвещать громко Евангелие. Так, как делали это апостолы, я верю. Так как и они шли в места скопления людей. И они также громко провозглашали добрую весть. Они проповедовали. Конечно, если есть возможность поговорить с людьми лицом к лицу, если есть вопросы, просто ответить на них. Да, это тоже очень хорошо. Но и такое служение, мы видим, оно также было и есть. И было и во времена Иисуса Христа, и после. И оно есть и сегодня. Поэтому будем продолжать молиться, братья и сестры. И по мере возможности, сколько Господь даст нам сил, мы будем продолжать благовествовать Евангелие. Бог знает наши сердца, Бог знает нас. И слава Богу, что Дух Святой дает это вдохновение, эту поддержку продолжать. Невзирая на людей, на разное, что происходит вокруг, помоги нам, Бог. Еще раз хочу сказать, я для себя в первую очередь говорю, чтобы то, что Господь дал и мне, да, чтобы я мог принести, и чтобы через это в плане служения имя Христа прославилось. Оно прославляется, и люди каются. Мы немного сегодня раздали, мы приглашали людей подойти, помолиться или взять Священное Писание, но, к сожалению, ответ был не очень, скажем так, хотя штат Пенсильвания считается консервативным штатом. И Питтсбург достаточно консервативным городом. Но грани уже давно стерлись. И в Америке даже. Господь грядет. И это так. И слава Богу. Но еще раз хочу раз напомнить о празднике Воскресения, который мы будем справлять. Но пускай это не будет только вот завтра, как вот по календарю. Я понимаю, что у Бога определенные дни и даты. Это все так. Но каждый день стараться жить в воскресенье. Помню, что Господь сделал, совершил для нас, чтобы возрадоваться еще раз о надежде на вечную жизнь, как спасение дара, который Господь нам вот по милости явил, зная, что придет день, и все же, и эта жизнь закончится. И мы умрем, и я умру, если на то воля Божия. И я встречусь с Господом. И однажды я приводил пример, да, когда вот бывало у меня несколько раз такие медицинские, я не знаю, я был в госпитале, и мне давали наркоз, и, ну, как быстро засыпал. Некоторые проводили, я не знаю, как это сказать по-русски, анализы, да, и потом как бы засыпал, и потом тебе как бы по щечке, я не знаю, как сказать тоже, так, медсестра, и ты открываешь, смотришь в белом халате и понимаешь, что все закончилось, и ты видишь ее. Однажды нас так разбудит, и разбудит ангел, но мы уже будем в воскресенье, мы также поймем, что это воскресенье, и в новых телах, да, мы поймем это, что закончится. И закончилась жизнь, и мы вошли в вечную жизнь. И что самое интересное и славное и радостное, это то, что мы увидим Христа, Господа, Спасителя, Искупителя нашего лицом к лицу. Слава Богу за это. Христос воскрес. Воистину воскрес. Аминь. Пускай эта надежда вдохновит нас. Благослови вас, Господь, и утешь тех, кто сегодня в тяжелой ситуации, или потеряли близких, или в болезнях. Помоги, Господь. Помоги нам молиться друг за друга. Помоги нам, Господь, действительно любить и благословлять даже врагов. И питать обиды, хотя написано, лучше обиженными оставались. Но все же лучше, чтобы нет.
просто быть похожими на Иисуса Христа, более похожими на Господа нашего. Отец мой, благодарны Тебе за Твою милость, за Твою любовь, за Твое воскресение, за надежду на вечную жизнь, за этот день благодати. И сегодня благословил нас быть частью Твоего служения. Это радость сильнее, Господь, что продолжает делать то, к чему Ты предназначил. Тех дарах, которые мы имеем, и я имею, Господь, чтобы не обращать внимания на многое, что происходит. Ибо у дьявола ничего не получится. Он уже потерпел поражение, и мы говорим Тебе, Отец, слава Тебе, что Ты разрушил уже дела дьявола на Голгофском кресте. Боже милосердный, помоги нам действительно быть более похожими на Тебя, сокрушая свою гордость, смиряя себя. И это обязательно совершится, если мы будем пребывать, конечно же, у подножия Голгофского креста, за который мы Тебя благодарим, за кровь Твою, Господи, за силу, которую Твоя кровь продолжает нести, за охрану, Господи, за все Твои милости, каждый день, который мы имеем. Господи, помоги нам просто жить небесным, Господь, воскресением, Господи, подвязаться за евангельскую истину. Благослови, Господь, церковь свою и всех людей на этой несчастной земле, миссионеров, особенно там, где действительно гонения. Помоги нам быть благодарными, Господь, и молиться друг за друга. Я молюсь, кто болезнь, кто вопрос. Господи, продолжается духовная война. Господь, помилуй всех нас, и особенно семьи наших, деток наших, Господи, сохрани спасение наше в Твоих руках и спаси всех членов наших семей. Помоги мне, Господь, научиться прощать и идти вперед, не забывая все Твои действия и в моей жизни, чтобы еще более уповать и надеяться на Тебя, Бога Израилева, моего Господа и Спасителя. Еще раз благодарим, Господь, за Твое воскресение, за Твою смерть и Твое воскресение, Господи, за праздник великий, который мы будем отмечать особенно, Господь, завтра. Еще раз благодарю Тебя, что Ты хранил дороги меня, что Ты хранил мою семью, что дал благословение благовествовать, Господь. Я еще раз возрадуюсь великой радостью о Тебе, Господи, и о надежде, которую мы имеем. Если даже сегодня и я, и мы имеем проблемы, если даже сегодня члены нашей семьи не знают Тебя, Господи милосердный, на Тебя вовек положусь, ибо Ты Господь, твердыня вечная. За все Тебе слава. Благослови Америку, благослови правительство, и не только Америку, но все страны и всех людей. В это было время благодати, которое еще не закончилось, но скоро. Да спасаются души от Тебя. Благослови Израиля, народ Твой, Господи, особенно также в эти праздничные дни, чтобы хотя бы некоторые, или даже один, и в эти праздничные дни обрел мир и благодать по милости Твоей в покаянии. И веря в Тебя, вера в Тебя, Иешуа, Господа, Бога нашего. Евадихиха Дунай Вишмелеха, Еда Дунай Панаф Алеха Вихунеха, Иса Дунай, Йодхей Вавхей Панаф Алеха, Ясем лаха шалом. Ясем лаха шалом. Ясем лаха шалом. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да презрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь Йодхей Вавхей светлым лицом своим на тебя. И даст тебе шалом. И даст тебе шалом. И дарует тебе мир. Во имя Иешуа. Господа Бога Авраама и Бога Ицхака. И Бога Иакова. Аллилуйя, да скажет народ Божий. Аминь. Благослови Господь, если у вас будут вопросы или вы хотите оставить комментарий, вы можете это сделать. А сейчас, напоследок, вы можете послушать это благословение также на иврите и на английском. Брата Марка из общины Надежда. Надежда Сиона. Благословение вам. Христос воскрес. Воистину воскрес. Amen. Baruch Adonai, Eloheinu Melech Haolam, Borei Bnei Hagafim. Amen. Blessed are you, Adonai Elohim, creator of the fruit of the vine.
Baruch Adonai, Eloheinu Melech Haolam, Hamatzalechem Mitaretz. Thank you, Father. Amen. Thank you, Father, that you did the Redeemer celebrated that Pesach with the disciples, and he offered that matzah, the pierced and the broken one, the afikomen, in order to show them that he was indeed the fulfillment of the plan of salvation. And we read in the scripture today how the disciples still didn't understand the message when they went to the tomb. And they were surprised. And yet, we know that they came to understand that he had risen and that he resurrected, just like we all resurrect. Those who are in the grave and those who are alive, we will have a resurrection as well. So, Father, we thank you. Thank you, our Elohim, who created this matzah and bring it out from the earth. Amen. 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 And he said, and you will bless them in my name, and I will bless them. Shabbat shalom, chag sameach. Shabbat shalom, chag sameach. Hallelujah. Amen.